Гол, забитый ворота хозяев, дал уверенности Махта Аралу. По этой встрече было видно, команды явно боролись за захват инициативы. Пенальти Станислава Тарасова открыла белую полосу для тимиртаутских футболистов. Сегодня, 16 июля, Тимиртаусская футбольная команда «Булата АМТ» встретила гостей из Южного Казахстана. Команда «Махта Арал» уже в первом тайме забила свой первый гол. Но скоро стало понятно, такой счет ненадолго. На последних секундах первого тайма «Булат АМТ» сравнял счет 1-1 не расслабляясь. Булат МТ достойно закончил встречу. Что-то невероятное творилось на футбольном поле во втором тайме. Гол за голом, окончательный счет игры 5-1. На мажорной ноте Булат ТМТ закончил первый круг. Это наша заслуженная победа. Да, как, на каком месте мы идем, какой здесь друзья Можно сказать, ну, не, не в нашу положительную сторону первый круг мы прошли. И оценка вообще ну, неудовлетворительно по занятому месту, можно так сказать то, что мы надели, строили. Чуть-чуть у нас хотели местными воспитанниками, но и начинали у нас по три, по четыре лимитчика играла, думали, ставку на видно, ошиблись. Наверное, в первую очередь я ошибся. Анна Горная, Андрей Толстиков, ТМК-ТВ.